Прибыли мы с вами на озеро Симка. Симка — это фамилия генерала нашего боевого канадского. Я вам уже рассказывала эту историю. Сейчас не буду вас грузить историческими событиями. Сделаем акцент на эстетику. И также это какие тут домишки. Это вот дачи тут такие. Видите? В Канаде все заасфальтировано, вы знаете, все парки, все места для отдыха. Кстати, как-то очень обустроено здорово. И, конечно, есть детская площадка водная. Ну что, насладимся красотой. Извините, я забыла микрофон в Болгарии, поэтому придется вам простить меня за то, что будет ветерок. Ветер, солнце и волны. Вот такая красота. Как не сказать, что к нам было сложно. Ну что, на силу простимся. Посмотрим, что у нас тут шторм. Но при этом солнышко. Что вам хотела сказать в назидание? Не забывайте о красотах природы, не забывайте о себе. Всегда, если кто-то вас прессует или манипулирует, думайте только о себе и благе своей семьи. Таким образом,